Клещи – явление для республики относительно новые. Еще полвека назад о членистоногих даже не слышали, но сегодня они – настоящая проблема. По словам специалистов Роспотребнадзора, нынешняя чрезмерная активность насекомых – результат мягкой и снежной зимы. Такие погодные условия позволили клещам благополучно пережить холодное время. На самом деле у нас условия для перезимования клещей в этом году были оптимальными, поскольку холодов больших не было, снежный покров был высокий и клещей сохранилось гораздо больше. Поэтому и обращений по поводу нападения клещей в республике в этом году больше. Если вас укусил клещ, самолечением заниматься точно не нужно. При возможности нужно приехать в ближайший травмпункт, где членистоногого снимут и окажут первую помощь. Медицинским персоналом вот такими вот специальными съемниками для клещей. Эти клещи вытаскиваются. Делается это примерно так. Прикладывается к коже вот этот вот съемник, подводится под головку клеща и вот такими выкручивающими действиями этот клещ удаляется. Ранка, соответственно, обрабатывается, клещ упаковывается в баночку стерильную, опечатывается и отправляется в Центр эпидемиологии и гигиены по республике Коми на исследование. Если пострадавший не прививался от клещевого энцефалита, в первые сутки после укуса ему вкалывают иммуноглобулин. По данным Роспотребнадзора Коми, несмотря на высокую активность клещей, сыворотки в республике хватает. Из 1331 обратившегося 905 человекам была оказана серопрофилактика. Это как раз серопрофилактика иммуноглобулина. То есть на сегодняшний день, по данным здравоохранения, иммуноглобулина достаточно. Любую хворь, тем более такую, как клещевой энцефалит или болезнь Лайма, лучше предотвратить, чем потом лечить. Специалисты в один голос твердят, нужно максимально себя защитить. Для отпугивания опасных членистоногих, собираясь в лес, нужно обрабатывать одежду специальными репеллентами. Светлана Некрасова, Алена Туркина, Алексей Паршуков, телеканал Юрган.